Привет, привет, ребятушки, вещают с города Харьков. Всем приятного просмотра, добра, бабла и позитива, и мы стартуем. У меня вообще бомбический завтрак олигарха. Еще и такая, типа, греночка. Да ты шо? Вот это зажиточный Александр. Вчера вечером отсадил эту самочку рожать. Представьте, а ее та самка вторая, которая там в отсаднике сидит, забила чуть ли не до смерти. Не знаю, клыгает или нет. Еле дышит, видите? Еле-еле дышит, побитая вся. Ну а самцу пофигу малому, он готов ее жарить прям. Такую. Это, короче, самка-то что поменьше. Обижала, била, короче. Так, ну что, ребят, на улице шикарная погода. Вот лежит генератор. Сейчас, ну как шикарно, вы поняли. Дождь, лужи. Короче, сейчас будем ставить гену. +3 на улице. Опа, тревога, вылеты, гупанье. Ну, классика жанр. Что там, Зевсунь? Порядок? Привет. Надо инструменты брать. Доброе утро. Ну что, ребят, генератор на месте. Теперь у меня это занимает с каждым разом все меньше и меньше времени. Уже минут 10 и генератор стоит на месте. Притом все четенько, по красоте. Так, ребятки, все тут собрал, натянул. Аккумулятор уже на месте накинул. Сейчас патрубок поставлю, будем проверять. Так, ну что, ребятушки, давайте заведем, запустим двигатель. Опа! Лампочка потухла. Эврика! Все-таки действительно был диодный мост. Видите, а не реле. Все работает. Так. Давайте посмотрим, какой заряд дает. Так, ребят, вот какой дает заряд. 14,2. А ну давайте погазуем. Наверное, щетки притираются еще, да? Ну, в принципе, оно так все и показывает. Давайте свет включим. Свет включим, печку, обогрев заднего стекла. Так, вот, ребятки, свет, печка, обогрев заднего стекла, вот свет. Сейчас покажу. Давайте погазуем. Все работает четко. Печка дует, музыка играет. Все вот так вот работает. Газ еще не включился. Ну, прогревается машина. Все, ребят. Глушу двигатель и обогрев выключил, печку выключил, музыку вырубаем, вот, свет тоже гасим, и буду заниматься дальше, собирать защиты, хомуты. Так, ребят, ну что, выехал я, вот такая погода, чтобы вы понимали, реально идет снег. Не знаю, насколько вам это видно. С первым снегом вам всем, господа, ребятушки. В общем, короче, сосед погнал в банк, а меня по пути завез в Лаки Краски. Я купил такой хомут. Александр Бабецкий, если ты меня смотришь, райдер, видишь, 30 гривен хомутик. Буду ставить на большую гранату, потому что не доверяю я тому хомуту, который там стоит, родной. Он сильно тоненький, вафливый какой-то. Я боюсь, чтобы он не слетел, поэтому я дорожу твоей гранатой, на которую ты кидал донатик, поэтому поставлю такой. Нет, у меня еще с оцинковки купил. В общем, короче, в строительном магазине такой хомут и маленький стоит 19 гривен. В Лаки Краски такой хомут стоит, собственно говоря, скажите, я скажу, 30 гривен. Я немножко подофигел, но ничего страшного. Генератор собрал, генератор работает. Сейчас еще хочу там... Короче, заскочил на халяву. Сижу в бусике. Бусик, конечно, тема такая нормальная, ребят. Большое, места хватает. Но единственное, конечно, меня вот этот дрык укачивает. Но я думаю, это потому, что я на пассажирском. Я, кстати, после вчерашней поездки за генератором отходил до 9:30 где-то, поняли? Именно реально меня укачало трэш. Ноги немели, тошнило, голова такое, ну поняли. Еще бы чуть-чуть и реально блеванул бы. Вот. Что еще хочу сказать вам? Ну, такой, видите, организм, вот фиг поймешь. За рулем сам могу ездить фиг знает сколько, а на пассажирском укачивает моментально. 20 минут и все, дрова. Притом мне так кажется реально, что человека может и отключить. Вот реально может отключиться, если будет блевать, потому что не имеет все,
конечности не имеют и так далее и тому подобное. То есть ощущения, я вам скажу, не супер гуд. Вот. Что хочу сказать. В общем, думаю гранатами заняться, внутренней, наружной. Потом колечко срезать надо, еще там покажу вам. Потом задние колодки поменять. Диски сразу, зимнюю резину поставить. Вот. И только потом выезжать и так далее и тому подобное. Почему? Потому что пока машина стоит в гараже сухо, все это сделать, и пока я не заболел. Трактор он где-то погнал. Пока я, ребят, не заболел. Потому что я чувствую, что вот-вот я заболею. Я уже встаю, у меня с утра уже гайморит опять начался. Болит, короче, лоб вот здесь вот и так далее и тому подобное. В общем, я по натуре, чтобы вы понимали, я мерзляк реальный. То есть вот самое для меня трешовое — это мерзность. Жара мне по барабану. Я могу лазить по жарюке, хуй знает сколько. Вот на рыбалке сидеть, даже несколько раз сидел до того, что по горам лазил, помню, ездили. Когда я еще мне лет 16 было, я лазил по горам, там вот Ялта и так далее и тому подобное. Вот. И долазился до такого, что волдырями, короче, взялось все тело и тут же слезло. Буквально там за пару часов. То есть под солнцем могу лазить по барабану. А вот холод для меня это трэш. Вот вроде бы я такой крупный, да, но мерзляк. Как-то так. Вот. И печка. У меня печка, мне кажется, что у меня ни в одной машине печка нормально не грела. Хотя вот я поменял печку. Ну, Кентаут, хотя на джете, я вам должен сказать, печка греет просто топчик. Просто, блин, the best. Ну, а в Ланосе вот я поменял, поставили новую печку, отдал 4200, промыли систему, все дела, и что попало. Машинки уже, кстати, поехали, поняли, снежок лежит на машинках. Уже реально настоящая зима. Посмотрите. О, погодка за окном какая. Голубей кормят люди, видите? Молодцы, детвора. Вот. Но интересно, как работа сейчас будет или будет падать. Ну, сейчас тоже, вот, блин, хомут уронил. Сейчас по приколу работать в каком плане. Сидишь в машине, тепло. Плюс, я думаю, напишите в комментах, как там на Монатика билеты раздают или нет. Или, может, меньше будут этот самый, потому что такая погода, сильно не постоишь, не пораздаешь. Как бы лепит снег, мерзла пакостная и так далее и тому подобное. Вот, ребят. Так что, такие пирожки. Занимаюсь машиной вплотную. Уплотну. Еще колодки, я говорю, задние поменять. У меня лежат просто колодки, поняли? Они лежали. Думаю, какого хера они будут лежать? Неизвестно, что будет дальше. Я буду на старых, почти изношенных ездить. Да, мне там и барабаны по большому счету надо менять. И я вот показывал вам на Автограде, что как бы есть еще и по адекватной цене барабаны. Но уже фиг с ним теми барабанами. Но колодки какого хрена? Поставить надо новые, тормозить будет гораздо лучше. Вот, поставить новые колодки, потому что одна то подсвистывает, то под это. И кататься на новых колодках. Ну, это тоже как бы трошечки, но время. Я думаю, в гараже буду этим заниматься, колодками потихоньку, поманеньку. Видео сниму вам, как там, что там и так далее и тому подобное. Может, завтра колодками займусь. Сегодня вот это уже докручу, чтобы машина была на ходу. А завтра, может, колодками. Ну, в общем, посмотрим, ребятки. Снежок, ребят, видали? Да, кстати, буду брать этого буса, буду колбасу возить. Короче, ребят, сижу в машине, тут по-прежнему тревога началась и жесткие такие прилеты. Мне вам не передать. Такие дела. Нормально и на моле подходит, видите, металлический, хороший. Отлично. Отлично. Не только на гранату, но и на моле. Жесткий ошейник. Жесткий ошейник такой. Я вот прокинул, хуй к носу, нормально. И красиво, стильно. Красиво, стильно, молодежно. Что-то начала на меня покусывать. Ну как, ну, угрожать, короче, мне. Говорит, ты. О, да, ты шо, в новом ошейнике, красуня. Райдер. Ланосятина. Это тебе не шутки. Ты видишь, как ты теперь выглядишь? Супер. Иди ко мне. Иди. Давай дружить, Моля. Давай дружить. То вчера, короче, ребят, знакомая рассказывала, говорит, поросята, короче. Говорит, батя брал в том году, говорит, 5-6 тысяч. В этом году сказали, кстати, пьем кофеечек с соседом, гоняем кофеей. Короче, так и не попали там, где нам надо было, потому что тревоги выгоняют, иди на улице, стой.
Такая, в общем, фигня. В общем, ну давайте про поросят, потому что я знаю, что вам про поросят всем очень интересно. В общем, поросята в том году стоили живым весом 5-6 тысяч. Вот такой кабанчик. А в этом году, говорит, батя собрался покупать десятку. 130 гривен живым весом, но уже заколотый. Я ей говорю, так а что это, говорю, выгодно разве? Она говорит, ну да, говорит, по-любому батя считал, что выгоднее, чем держать самому. Я говорю, так это-то все прекрасно, говорю, но кости-то тоже будут по 130 гривен. Она раз, такие глаза у нее, она в шоке. И кишков, говорю, килл 30 будет тоже по 130 гривен. Голова будет по 130 гривен и так далее и тому подобное. В итоге посчитай, что дешевле по 180 пойти мякоти взять. Напишите свое мнение в комментариях. Когда вы будете брать целое порося. Ира, поздравляю тебя с днем черной кошки. Ты моя маленькая черная кошка, да? Обезьянка моя такая малюсенькая. Сегодня то есть знаменательный день, праздник. Самку что все-таки другая самка забила. Вон ее уже улитки доедают. Вот такие, ребят, дела. Осталась в итоге одна самка. И там-то типа рожающая. А тут у меня лечатся. Ну, видите, он как-то посмирнее стал после антибиотиков. А то прямо его колбасило. Видно, помогает, лечится. Ну, посмотрим. Путал Зевса с другой собакой, прикиньте. Думал, выбежал. А Зевс на базе. То другая осает по улице. Да, Зевс? Зевсунька, еще не 3 часа ночи, а мы уже с тобой сколько переделали, да, мой хороший, мой верный друг, товарищ. Зайка мой. Короче, ребятушки, переделал хреновую тучу всего. Вот, сейчас буду хавать, туда-сюда, в киоск схожу. Вот такие делишки. Резину поменял. О, замок примерз. Вот так. Короче, ребятки, кинулся этот самый резину менять. Сделал уже, довел до ума машину. Осталось только задние тормоза поменять. Колодки лежат. Надо поменять. Вот. И, короче, туда-сюда. Смотрю, колесо 2 спущенных, 2 по одной атмосфере. Я спускаю по 1,5, вы знаете, да, когда ложу на зиму. Вот. И этот самый. Короче, накачал. Смотрю, ставлю, думаю, те, что спущенные, надо смотреть, что там с ними произошло. Короче, беру, смотрю, одно кручу переднее, то, что хотел поставить. Раз, дырка. Ёханый бабай. Я, короче, хватаю это колесо, шурую, бегу на шиномонтажку, подбегаю, он говорит, там уже, говорит, 2 часа как не работаем, там уже помыто, все туда-сюда. Я говорю, я уже, только на завтра. Я говорю, я уже с колесом, говорю, давай бегом. Говорю, выручай, давай, жгут я сам поставлю. Короче, он, ладно, давай. Раз, жгут чирик пиздык, 60 гривен. Я побежал назад. В общем, резина уже стоит на машинке. Ребят, я не могу вас не приколоть. Говорю, жене, бери телефон, говорю, записывай меня, говорю, на видео. Захотелось сулугуни, короче, жестко, поняли? Копченую вот эту косичку. Говорю, снимай, говорю, на камеру, не захотел. Говорит, ты только так, не жестко, говорит, прикалываю продавщицу. И я, короче, не жестко говорю, а сулугуни, говорю, с утреннего удоя. Вы блядь, думаете, сулугуни с утреннего удоя. То есть утром должны были подоить и забабахать сулугуни к вечеру, чтобы Санек свеженькое схавал, да? Она такая стоит, то ну, когда в среду привезли, я могу дать попробовать. Я себе брала, говорю, ну как себе нормально чувствуете, на ногах устойчиво, говорю, стоите? Она, ну вроде да. Говорю, ну тогда можно и мне взять попробовать, да, ребят? Эй, что вы там? Что по настроению, ребят? Как делишки? Хвост трубой держимся. Ребятушки, вот и подходит наше видео к концу. Вкратце. Целый день, короче, шуруют тревоги. Но мы не унываем. Харьковчане, как говорится, держимся. Всем добра, бабла, позитивчика. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх, пишите комментарии, подписывайтесь на мой инстаграм, тикток и телеграм-группу таксистов. Также, ребят, кому нужна страховка, залетайте по ссылочке в описании. Я уже посмотрел, мне тоже надо делать страховку. Я глянул, с моей скидкой вы ее сможете сделать практически за 800 гривен. Опа, дешевенько, да? Так что давайте, залетайте быстренько и по моему промокоду делайте страховку себе на тачку. Так это на 1.6. А я погнал хавать в ожидании вкусненького сулугуни. Пока-пока.